злые пальцы музыканта, то стаккато, то бемоль. После третьего стакана веселее до мисоль. Он не то чтобы бухает и не то чтобы не пьет. Раз чихается, чихает, а поется, так поет. У него большие руки и огромная душа. И неглаженные брюки, и на ужин колбаса. А в невымытых окошках отражается уют маминой хрущевки двушки, а за окнами салют. И глядит он, как шутихи, в черном небе кувырком. В рот лимон швыряет лихо, запивает коньяком. А на утро будет утро, черный кофе, белый снег. И пойдет лобать на утреннике одинокий человек. Спасибо.